Обещал. Вот они, наши термоизоляторы, которые мы назад поставили. Панельки. Размер у них 46 на метр. Но когда они состыковываются, они идут в паз-паз, и, соответственно, получается целиком прям целое панно. Они есть различных цветов, различных модификаций, но размер у них сохраняется тот же самый. Напоминаю вам, приобрести вы их можете в той же самой усадьбе. Она есть в городе Ногинске, Воровского поселок. Вот. За них мы использовали специальный термоизолятор, который также продается там в магазине. Называется Суперсил. Дымоход, вот мы собрали, через проходочку мы прошли, дымоход компании Феррум. Вот. Сейчас будем выходить на второй этаж. Там же мы заложили все необходимые термоизоляторы, которые опять же продаются в специализированном магазине. На низ мы, как обещали, поставили вам экранчик зеркальный. Он, во-первых, будет служить КПД, поднимать вот этот жар, который от печи работает. Ну и, соответственно, плюс эстетика, красиво и аккуратен в обращении. Можно будет спокойно тряпочкой протереть залу, который выступит снаружи.